Привет, лето, июль, пошла жара распекать все вокруг. Море закипает медузьим бульоном, вода уже не парное коровье молочко, а ближе по градусу к козьему. Солнце раскаленным блинчиком на сковородке щедро угощает море своими лучами. Нет спасения от жары. Водичка манит, а медуза расправляет щупальца и жгет раскаленным утюжком. Кто заходит в море, а кто-то и остерегается. Собачки не боятся медузы, вот даже птицы прижимаются ближе к воде. Лето, солнце, жара. По всему берегу так. Море к вечеру в розовой дымке. За ночь подостынет, к утру снова зной, к обеду пик, градус зашкаливает. Азовские заливы превратились в заливную медузу. Но не беда, есть места, времена и моменты, когда ее нет. И солнышко ласковое. Нужно искать и все же любить по-настоящему море. Посмотрите, какое оно все-таки замечательное. До встречи. С уважением и любовью. Автотакт.